Всем привет, это быстрое видео. Приехал скутер. Вот такой вот Ирбис 150-ка. Вот с таким вот пробегом. 41, да, как говорится. Вот. Не заводился, короче, замкнут концевик. Ну это ладно. Накрылся, в общем, стартер. Сейчас попозже его покажу. В общем, результатом из пяти из этого заводится. Еще клемму аккумулятора починил. Все, электрика вся работает. Сигнализацию отсюда убрали. Заглушили, все как положено сделали. Все, скутер готов к выдаче. Вот такой вот аппаратик. А вот виновник всего торжества. Стартер, который с виду вроде начинает крутиться, но в результате он не работает просто. Все дела.